Друзья, всем привет! И с 15 января 2022 года у нас в Оренбурге сильный снег, метель, холодно, дороги заметает, техника чистить не успевает. По городу не ездил, но читал в соцсетях, что дороги все в каше, то есть на трассе тоже видимость нулевая, поэтому по возможности оставайтесь дома и будьте здоровы. Всем всех благ, всего самого наилучшего. Смотрите, какая у нас здесь погода. Да, я вот сейчас стою здесь как бы за домами, но сюда тоже задувает. И тут, представляете, в городе такая, ситуация на трассе, там поле, ни домов, ничего.